Итак, ребята, всем добрый день. Сегодня у меня такой вот небольшой обзор, обсуждение схем по регулировке скорости вращения кулеров, компьютеров, то есть от 12-вольтовых кулеров. Есть в интернете две схемы, с помощью которых можно осуществлять регулировку оборотов. Ну, соответственно, обороты регулируются напряжением, то есть напряжение меньше, оборотов меньше, больше, оборотов больше. Давайте эти схемы обсудим и потом вам покажу, как я ее собрал. Значит, для того, чтобы эту схему сделать, нам надо конденсатор, сопротивление, переменное сопротивление и транзистор. Здесь транзистор у меня 1 амперный, обратный. Вот такой, как здесь вот на схеме. Ну, я вам схему чуть позже покажу уже собранную, она у меня в стороне лежит. Она у меня собрана на КТ 819. Кулер потребляет у нас небольшое количество тока, это около 300 миллиампер, это самые мощные кулеры. Ну, хорошо, давайте 500 миллиампер есть такие, это тоже сверхмощные. Так что этого транзистора, который здесь лежит, хватит. Дальше. Давайте про схемы поговорим. Схемы у нас есть двух вариантов. Вот такая вот схема, которая, как я считаю, самая лучшая. В плане того, что, как вы видите, сопротивление плюс с минусом как бы связывает между собой. Эта схема более лучше, чем вот эта. Здесь схема вся регулировка как бы задействована по плюсу. Как вы видите, минус здесь общий, а здесь плюс с минусом как бы связан с сопротивлением. Так, давайте поговорим. Я выбрал вот эту схему. Собирал ее раньше, она работает, очень живучая, хорошая схема. Это как бы то же самое, грубо говоря, то же самое, но я собрал именно вот так. Давайте теперь дальше. Подаем 12 вольт, обсудим эту схему. У нас стоит светодиод, через сопротивление 300 Ом показывает, что у нас питание подано. Соответственно, емкость стоит здесь 470 микрофарад, у меня стоит 2200. Ну, можно любую емкость. Много, конечно, не надо. Больше 1000 вообще микрофарад ставить не стоит. Какая у меня нашлась, я поставил 2200. Килоом. Обычное сопротивление. Дальше. Ну и транзистор, соответственно, у меня 819 Г стоит на радиаторе. На всякий случай. Вот. Если, допустим, 2-3 кулера будут, радиатор обязательный. Вот. Соответственно, тоже надо транзистор помощнее ставить. Ну и светоиндикация, тоже светодиод, что у нас есть напряжение на самом кулере. Здесь все то же самое, только без индикации сделано. Тоже переменное сопротивление и транзистор, ну без конденсатора. Тут можно было бы тоже конденсатор убрать. Теперь спустимся, давайте ниже. Ну, в первую очередь, вы в интернете должны будете найти, как у вас транзистор, цоколевку найти, то есть как он у вас должен быть подключен. Соответственно, эмиттер, коллектор и база, где у него находится. У меня вот такая вот схемка на 819 Г. Ну и, соответственно, я зарисовал, где у нас, чтобы вам показать эмиттер, коллектор и база. Ну и давайте обсудим теперь саму принципиальную схему. Как я собирал ее. Транзистор. Кто захочет сделать стоп-кадр, ну и по этой схеме соберет транзистор. Все собрано, грубо говоря, на весу. У меня я вам покажу чуть позже. Ну, тут объяснять, в принципе, ничего, я думаю, не стоит. Вы соберете по-любому, потому что у вас схема выше есть. Вот это получилась именно вот монтажная схемочка у меня. Дальше. Теперь сейчас я вам перемещаю на центр то, что у меня получилось. Блок питания, соответственно. Питание 220. Итак, давайте обсудим дальше. Именно монтаж самой схемы. Монтаж сделал, как я и практикую. Это на крышке коробки распределительной. Удобно. Эти провода вы, конечно, соберете потом в пучочек, засунете их куда-нибудь вот сюда вот под радиатор. Везде термоусадочку, винилочку на контакты оголенные тоже установите. И проклеите термоклеем
светодиоды, которые, как вы видите, вот высверленные отверстия, они вставлены. Сопротивление у меня было вот такое подстроечное, через отвертку, другого не было, 4,7 кОм. Вот я нашел такой выход, просверлил коробочку, установил сопротивление. Давайте дальше. Радиатор тоже, ну, в общем, это все старье, хламье. Как вы видите, есть конденсатор, есть сопротивление 1 кОм. Вот здесь оператор сейчас возьмет поближе. Ну и два сопротивления, как вы видите, одно сопротивление вот стоит на светодиоде, как по схеме, второе тоже вот стоит на светодиоде для ограничения тока светодиода. Сам кулер, я вам сразу говорю, что старый, крутить его даже с места довольно сложно, потому что видно там уже проблема с подшипниками. Ну и блок питания на 12 вольт. Все, давайте теперь запустим нашу схему. Вот мы подали питание на схему. Как вы видите, у нас есть и индикация. Давайте теперь попробуем регулировать обороты. Возьмем отвертку. Поворачиваем резистор. Обороты падают, как вы видите. Специально старый вентилятор взял, чтобы вы по его гулу видели, как меняются обороты. Давайте сделаем минималочку. Вы даже увидите, что лопасти будут вращаться очень медленно. Я специально медленно кручу. Ну вот, видите, уже практически обороты минимальные. Почему, если остановить этот кулер в ноль, то его потом... Вот, смотрите, видите, как он вращение практически минимальное. Вот, ребята, схема рабочая. Я видел, кстати, в схемах 10 кОм сопротивления. Не могу понять, зачем такое большое сопротивление ставить, если 4,7, и то он как бы не очень регулирует точно. Еще запас есть. Можно даже ставить 2 кОм, 2,2. Вот вы видите, вращение вообще, ну, практически вот в ноль. Видите, он уже даже видно, что он останавливается. Ну и максималочку давайте ему дадим опять. Вот максималка. Кстати, заметил в схеме, в общем, такую вещь, что если с минимальных оборотов начать регулировку, не с максимальных, то есть небольшая задержка. Не бойтесь, задержка происходит по причине, что у меня, допустим, емкость большая стоит, 2000 микрофарад, 2200. Пока он заряжается, соответственно, вот выдерживается вот эта фаза как бы задержки. Как только конденсатор у вас зарядится, у вас появится вращение на кулере. Итак, давайте еще раз попробуем остановить. Остановим в ноль. Вот он у нас остановился. Теперь давайте еще раз попробуем его запустить. Говорю, кулер этот сложно запустить. Почему? Потому что он с подшипниками, тут есть проблема, он с места не стартует. Только стартует, но при большем напряжении. А уже остановить его можно на минималке. Еще раз попробуем. Схема, ребята, вот видите, уже вращение, ну вообще буквально тут, вон видите, как хорошо работает схема. Соответственно, ну, радиатор этот греться не будет, потому что этот транзистор еще и не один такой кулер выдержит, а 3 или 4. Все, больше мне сказать нечего. Значит, еще скажу, что для чего эту схему я сделал. Значит, она вам понадобится, если вы будете искать, в общем, для регулировки оборотов кулера, это в компьютере, для того, чтобы компьютер не шумел так сильно и не мешал вам работать. Бывает, кулеры уже старенькие и шумят. То есть делайте ему немножко меньше по звуку. Как только звук шума исчезает, соответственно, у вас будет более комфортная работа. Ну и я делаю для чего? Для того, чтобы регулировать обороты очистителя воздуха и притяжной вентиляции, которая работает от солнечных панелей. Сейчас я на видео сделаю паузу и вам это покажу. Итак, ребят, у нас была пауза. Мы сейчас переместились к моим солнечным панелям, которые у меня наклеены на стекло. У меня стоит очиститель воздуха, вот он, с трубы канализационной сделан. Для него это все и было сотворено. Опять же, давайте оператор пусть возьмет схему эту же.
крупнее. Опять давайте попробую вам регулировку показать оборотов кулера. Вот видите, обороты тоже меняются у нас практически в ноль. Сегодня у нас хотя и пасмурная погода, но как вы видите, для одного кулера этих панелей хватает. Ну, соответственно, видите, он выходит на максимальные значения. Эти панели собраны на 12 вольт. Так что больше рассказать нечего. Коробочку посмотрите. То есть вот эта вот крышка, на которой все смонтировано, будет закрыта просто коробка распределительная. Все будет красиво. Ну и вы будете регулировать обороты как вам надо. На этом все. До свидания. Всем спасибо. Пока.